Что говорить? Главное, добыли три очка, и нужно анализировать и готовиться к следующей игре. Если есть какие-то вопросы, я отвечу. Вопросы? Я думаю, что газон при погодных условиях подготовили отлично. И, к сожалению, за последние несколько дней тут был сильный мороз, и сейчас поле было немножко мерзло, и там в первом тайме я видел много падали футболистов. Но по качеству газона, я думаю, ни у кого нет никаких претензий. Да, всегда тяжело, всегда тяжело футболистам, приезжая со сборных, перед сборными, наверное, собрать и переключиться с одного турнира на другой. Я рад, что ребята сегодня терпели и, я думаю, заслуженно победили. К сожалению, пропустили два мяча, но есть над чем работать. И могли забить больше, нужно было решать это раньше. Главное, добыли три очка.